Да, это лэп. Настя, стой! Им бы только не разбиться, но вероятен случай. Ты все начнешь сначала, ты с ума свела немало. Я все пойму однажды, потому что мне не важно, что есть шальные птицы и что это не годится. Может, я тот отважный. Где ты скитаешься, но где скрываешься? Не надо это записывать. Все, готов?